Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі. З вами телепрограма Народна армія. З початку так званого перемир'я російські терористичні війська здійснили понад тисячу обстрілів позицій наших військ та населених пунктів на сході. Під час вогневих ударів широко застосовується великокаліберна та реактивна артилерія, у тому числі із застосуванням касетних боєприпасів. Жорстокі бої з використанням танків, реактивних систем залпового вогню та самохідних мінометів ведуться навколо Донецького аеропорту. Де відчайдушно втримують позиції українські військовослужбовці. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про те, як несуть службу наші земляки на околицях Донецька та яких оборонних заходів вживають на Дніпропетровщині. Гостем нашої студії є заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Борис Альбертович Філатов. Борис Альбертович, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, яких заходів вжити, які оборонні плани впроваджуються в нашій області, і яку роль в цьому процесі відіграє облдержадміністрація? Давайте з самого початку определимося з тим моментом, що Дніпропетровська область являється фактично областю прифронтової. Поэтому, Мы и должны выстраивать нашу работу по укреплению обороноспособности и не только э, всей страны, но и в частности самой области. В первую очередь я бы хотел отметить, что при областной государственной администрации создана так называемая рада обороны, в которую включены все руководители силовых ведомств, все э, ключевые э, ответственные чиновники облгосадминистрации. Рада обороты создана под секретным грифом, поэтому я не могу выдавать все военные тайны, так сказать. Но при этом хотелось бы поставить общественность в известность об основных направлениях, которые отрабатываются в сегодняшний момент для того, чтобы земляки наши территориальные громады чувствовали себя спокойно и защищенно. Приоритетом в настоящий момент является укрепление оборонного рубежа между Днепропетровской и Донецкой областями. Мы работаем в полной координации и взаимодействии с военными инженерами. Вы знаете, очень хорошо с точки зрения пиара, когда, например, волонтеры копают окопы, как нам показывают по центральному телевидению, но ситуация достаточно сложная, поэтому всем должны заниматься профессионалы. Военные инженеры... Отрабатывают господствующие высоты, есть соответствующий план, естественно, без подробностей по установке стационарных блок-пунктов. Причем мы все понимаем о том, что впереди осенне-зимний сезон они должны быть отапливаемы. Наши воины должны чувствовать себя в комфортных условиях. Разрабатываются на случай экстренных ситуаций, в том числе вопросы, связанные с минированием, с окапыванием техники. Могу сказать совершенно ответственно то, что все жители нашей области могут чувствовать себя спокойно, враг не пройдет, и мы приложим все усилия для того, чтобы максимально укрепить рубежи нашей области по административной границе с областью Донецкой. Но это так называемый третий рубеж обороны. Есть еще второй рубеж обороны, который также вместе с военным командованием, соответствующими частями и подразделениями уже под руководством Министерства обороны отрабатывается на границе так называемая линия отчуждения, на которую должна быть отведена техника. Это линия отчуждения между так называемыми народными республиками и уже территориями, на которых существует проукраинская власть. И есть еще план отработать третий рубеж обороны, который будет размещен по не линии отчуждения, а по линии четырех районов, которые примыкают к Днепропетровской области. Это районы Донецкой области. Ну, нельзя их называть буферной зоной, но как рабочий вариант принимается. Это, это район Красноармейский, Великоновоселовский, Добропольский и Александровский. То есть фактически между Нами и территориями, которые оккупированы российскими войсками и незаконными вооруженными формированиями, будет существовать три полноценных рубежа обороны. Люди даже не военные должны прекрасно понимать, что физически при помощи даже применения там, военной техники, живой силы противника преодолеть их будет очень тяжело, потери будут невосполнимы. Это первый блок вопросов, связанный с инженерно-техническими сооружениями и защитой рубежей. Второй блок это то, что каждый день областная государственная администрация работает в вопросах материально-технического обеспечения воинских подразделений, как регулярной армии, так и добровольческих батальонов. В настоящий момент мы полностью сейчас доукомплектовываем 43-й батальон территориальной обороны всеми доступными способами обмундированием, амуницией, средствами связи, сухпайками. Также мы, естественно, помогаем очень сильно оперативному командованию ЮГ. Ну, скажу так, каждую неделю за счет частных финансовых вложений может идти речь о сумме порядка 20-25 миллионов гривен. Эти деньги приходится каждый день доставать из кармана, каждый день доставать из бизнеса и вкладывать в армию. Но в настоящий сложный момент, я думаю, это хорошая инвестиция. Наша область является потужным промышленным и научным центром, и как цей ресурс, має быть наиболее эффективно выкористанной державою. Я бы акцентировал, в первую очередь внимание телезрителей на проблеме Южного машиностроительного завода. Всем нам известно, это является как бы фактом, не требующим доказательств, что у ЮМЗ, УКБ Южного были сильные кооперационные связи с Российской Федерацией. И опять же, я не раскрою военную тайну, об этом уже писала пресса, не только украинская, но и западная. Фактически ключ от ядерного счета Российской Федерации находится в Днепропетровске. Давайте не забывать о том, что при всей так называемой мощи ядерной России за все время ее существования они так и не смогли сделать нормальную ракету-носитель. Каждый раз эти ракеты взрываются, падают. Если мы уберем твердотопливную ракету-носитель Тополь и вернемся к жидкотопливным ракетам, то Россия за все время своего существования так и не смогла довести ее до ума. И каждый год наши специалисты выезжают в Россию на регламентные работы. Каждый Срок регламентный продлевается в России. То есть уже давно ракеты СС-20 должны были сняты с боевого дежурства. Но у России ничего не получается. То есть они вынуждены при помощи наших специалистов их ремонтировать и держать в жизнеспособном состоянии. Проблема заключается в том, что не только наши специалисты имеют там долгосрочный контракт, за счет которого... Условно завод остается на плаву, за счет которого э, выплачивается заработная плата. Я имею в виду Южный машиностроительный завод. Но проблема заключается в том, что все э, программы, связанные с освоением космоса, как военные, так и мирные, они очень сильно взаимоувязаны. При помощи различного рода контрактов, юридических гарантий. Поэтому, естественно, в настоящий момент есть решение главнокомандующего президента Украины Петра Алексеевича Порошенко. Есть соответствующее решение Кабинета министров о том, что любое военно-техническое сотрудничество с Российской Федерацией прекратить. И мы прекрасно понимаем, что это необходимо делать, и все предпринимаем действия для того, чтобы выполнить эти решения высших органов управления. Будем думать, каким образом диверсифицировать риски, каким образом э, пытаться восполнить э, в том числе недостаток денежных средств для Южного машиностроительного завода. Но при этом давайте опять же не забывать, и это действительно общеизвестный факт, о том, что ключ от ядерного счета России лежит на Днепропетровщине. И в России это прекрасно понимают. громада области много сделали для украинского войска, э, однако загроза еще не усунута. Что должна сделать каждая людина? Ну, я вам скажу так, что в ситуации, которая сложилась со снабжением армии, с ее материально-техническим обеспечением, а эта ситуация, ну, я не сказал бы, что она катастрофическая, но оптимизма особо не внушает. В силу целого ряда причин, и все мы прекрасно знаем о том, что нашу армию 23 года уничтожали, помощь любого человека, патриота, гражданина, она будет полезной. Поэтому и здесь один в поле воин. Я могу сказать одно. Я встречаюсь со всеми крупными волонтерскими группами. В постоянном мы находимся с ними диалоге и пытаемся максимально облегчить их жизнь, предоставить им какие-то, может быть, там преференции, транспорт, логистику. Хотя, скажу честно, люди сейчас до такой степени у нас инициативные и самостоятельные, что они 99% всех своих проблем решают самостоятельно. Я бы хотел сказать одно, если у вас есть желание и душевный порыв помочь армии, найдите просто волонтеров, присоединитесь к ним, и у каждого человека найдется свой маленький участок работы, и этим, естественно, он внесет свой вклад в нашу общую победу. На в Украине будут выборы, и наступный парламент будет, очевидно, достаточно милитаризованный. Как вы ставитесь до этого? Я вам скажу так. Я не разделяю скепсиса так называемых аналитиков или экспертов, которые подвергают сомнению участие в будущем составе парламентов, например, боевых командиров баталь... добровольческих батальонов. Ну, я скажу одно, что э, та публика, которая пытается критиковать наших героев, она, наверное, просто никогда не общалась с ними лично. Я могу назвать своими друзьями большинство командиров добровольческих батальонов и скажу так. Это совсем не глупые э, люди, у которых есть свое видение реформирования армии, которые знают, что они хотят и что они будут делать в будущем парламенте. Это все ребята, не только обладающие большим личным мужеством, но также обладающие интеллектом и обладающие, опять же, хочу сказать, видением в процессе реформирования. Скажу одно, что армия, наверное, находясь в состоянии, в котором она есть сейчас, реформированию не подлежит. Мы должны сделать концепцию отдельную полного создания национальной армии. Мы должны определиться со стандартом, которому армия будет следовать. Это будет натовский стандарт или, допустим, стандарт армии Израиля, обороны Израиля, Цахал, или, я не знаю, швейцарской армии. И идти по этому пути целенаправленно каждый день и понимать, какой у нас будет шаг следующий за уже сделанным. Потому что при всем том кошмаре, который 23 года был вокруг нашей армии, наших вооруженных сил, путем каких-то штучечных вливаний или там замены каких-то определенных лиц или каких-то кадровых перестановок. Ничего не получится. Систему просто нужно менять. Нужно строить армию с нуля заново, и для этого есть все возможности. И самое главное, для этого есть понимание и общественная востребованность. И я думаю, у нас все получится. Я вам очень благодарю за вашу работу и за то, что нашли возможность. присоединиться до нас в студии. Спасибо. Дякую. Що лишає по собі війна та як живеться людям на території збройного конфлікту? Дивіться у наступному сюжеті. Бійці 20-го батальйону територіальної оборони несуть службу на блокпостах у передмісті зайнятого терористами Донецька. селищах Мар'їнка, Красногорівка та інших населених пунктах. Завданням бійців є недопущення озброєних осіб та диверсійно-розвідувальних груп до містечок та селищ, здійснення паспортного контролю, запобігання мародерству та сприяння налагодженню мирного життя. Незважаючи на постійні артилерійські обстріли, у підконтрольних районах ведуться роботи з відновлення інженерної та соціальної інфраструктури. Це Мар'їнський районний дом культури. Я можу показати, як виглядає ту Ну не могу сказать, что после окончания боевых действий, да, потому что, как вы видите, боевые действия ведутся. То есть нас обстреливают регулярно. Вот сегодня тихо, дождь идет тихо. Но тем не менее учреждение пострадало очень сильно. Практически не осталось окон в учреждении. Из 72 окон выбито 68 из площадь крыши, конечно, у нас большая, вот 450 квадратных метров крыши повреждено. Снаряд с ребятами минерами снимали, он залетел в библиотеку, был там снаряд, немного повредили здесь. Ударной волной сразу повыбивало здесь окна в отделе культуры, но уже когда залетели к нам снаряды, тогда выбило все остальное. Насколько можно было сохранить материальные ценности э, или то, что было в музее, э, руководители сохранили, естественно. Хотя, э, естественно, мародеры вывезли из музея несколько орденов и несколько. Ценных экспонатов у нас, конечно, не было особых. Но это экспонаты, которые имеют для Маринского района историческую ценность. Ну, лишились знаний. Книги мы, конечно, спасли. Вот остался только кусочек небольшой, надо будет перенести. Хоть какая-то мебель, но она была, она есть, стараемся. Окна нужны, нужна крыша. Я вообще не знаю, что сделала библиотека. Мирные люди, творческие, артисты, одаренные все. Я не знаю, зачем так больно и обидно. Досить багато людей почало повертатися після оголошення так званого перемир'я між так званою ДНР та центральною українською владою. Дуже багато людей повернулося сюди, але ви бачите, що місто достатньо сильно зруйноване, тому багато домів постраждало. Але люди сюди повертаються, життя потихеньку в нормальний, нормальний плин цього. На жаль, процент людей, які за, тут досить невеликий. Тут ми маємо. Пряму демонстрацію тієї пропаганди, що є з російської сторони, що є зі сторони так званого ДНР, про те, що Україна то це міф, все погано, про те, що давайте жити окремо. Ну, такі сепаратистські настрої, це дуже, справді це дуже погано. Досить великий відсоток людей, не те, щоб настроєний агресивно, вони просто якусь отримали такого відразу від українських військових, від людей, які мали б захищати. Їх насправді вони їх сприймають як ворогів, хоча це не є, це не так, не вони є ворогами. Люди, які залишилися на території, де вирує конфлікт, перш за все прагнуть припинення обстрілів, повернення звичайного ладу життя та елементарних ознак цивілізації, електро, воду та газопостачання, телефонного зв'язку, роботи соціальних служб. Однак через постійні обстріли відновлення інфраструктури не завжди є можливим та ефективним, особливо в умовах, коли більшість представників місцевої влади зникли, покинувши свої громади на прозволяще. Держуємо цю позицію від прориву противника. Вони практично все перемир'я, яке було оголошено, обстрілювали нас артилерійським снарядами, савушками, гранатометами, а також стрілкового. и другого оружия. Вот это последствия их артобстрелов. Произошло буквально 4 дня назад. Порядка 40 мин орудий положили в расположении нашего подвоста. Те задания, которые поставлены безпосередньо перед моей ротой, звучат как захист опорных пунктов, стримування противника На займаних нами рубежах оборони. Те, яким чином ми це здійснюємо, запитання в першу чергу є по роботі з місцевим населенням. На звільнених територіях практично відсутня місцева влада, практично не працюють комунальні підприємства і. Нашим підрозділам доводиться дуже часто вирішувати питання з місцевим населенням, яке далеко не завжди симпатизує українській владі. На сьогоднішній день, я думаю, населення більше за все цікавить питання обігріву помешкань у холодний період. Тих, хто живе в багатоквартирних будинках, скоріше за все будуть змушені. Обігріватися електричним струмом, ну або робитимуть буржуйки собі прямо в квартирах, тому що іншого варіанту не було. Будуть випалені тут усі посадки, вугілля, слава Богу, в цьому краю є, будуть забезпечені, самі себе знають. Ну і питання, те, що виплата пенсії і тому подібні речі. Вже начебто почалася, ми це вже контролювати не можемо. Дуже багато питань, що цивілізація як така відсутня. З місцевим населення ми ці питання, звичайно, врегульовуємо, воно нам до нас ставиться з розумінням, запитують також, коли буде міліція, коли будуть хоча б формальні ознаки влади, Нас практично. Сприймають как единственное джерело порядка на звільнених территориях, вакуум-влага чем-то должен быть тут наполнен. Під час боїв військовослужбовці 20-го батальйону захопили чимало трофеїв у супротивника. Це транспорт, бронетехніка та озброєння. Зокрема, захоплено новий російський танк Т-72 та противотанкове озброєння, яке використовувалося ще під час Великої вітчизняної війни. Вся техніка та озброєння приведені до ладу та будуть використані за призначенням, але вже українськими воїнами. Що нормальна служба? Служок, кожна нормальна, хутає. Надіваю. вместе с вами сейчас едем на отжатом КАМАЗе, который частично бронировала Как по мне, то все нормально. Но это Украина, это наша Родина. И отдавать всяким клоунам мы не намерены. Пускай они лезут, и мы их трогать не будем. Кто придет к нам с мечом, погибнет от меча. Довольно-таки старая пословица, но она действует. В умовах підступної війни, до якої наша країна була не готова, надважливу роль відіграє допомога армії з боку волонтерів та місцевих громад, взявши на себе опіку над військом, небайдужі громадяни та органи місцевого самоврядування забезпечують бійців необхідною екіпіровкою, харчуванням, медичними препаратами та обладнанням. Користуючись нагодою, бійці 20-го батальйону територіальної оборони висловлюють вдячність всім, хто допомагає їм у боротьбі. Тож передаємо слово нашим землякам. Я командир взвода 20-го батальона территориальной обороны Украины города Днепропетровска. В данный момент мы находимся на опорном пункте, который занимает мой взвод, это Междумаренко и Александровка. Живется тут, нормально тут живется. Это у нас, в общем, вот это вот наш опорный пункт находится. За нами уже так званая территория Донецкой Народной Республики. Мы находимся в непосредственном контакте с противником подвергаемся их минометным обстрелам, гаубичным обстрелам. Соответственно, с нашей стороны идут минометные гаубичные обстрелы. Ниже буквально тут метров 150 также продолжается наш опорный пункт. Там уже подходят, враг подходит непосредственно на стрелковый бой, где мы работаем со стрелкового оружия, подствольных гранатометов и так далее. В принципе нормально. Мы знаем, за что мы тут находимся и для чего. Местное население, как такого местного населения, тут нет. Вы вот видите, если по сторонам посмотрите. Тут разбомбленные как бы дома вот эти вот тут повыезжало местное население. Местное население находится дальше. Мы как бы особо с ними не контактируем. Потому что тут постоянные у нас как бы обстрелы идут. Ну, местное население не сильно подходит. Показывают каких-то два там непонятных канала с их стороны. И там такой бред показывают какие-то украинские каратели стреляют там по школам, назад стреляют в Маринку, то бишь как мы отсюда сами туда в Маринку стреляем. Ну, в общем, там такой бред показал. Да, Люди-то видят, оно уж правду не утаишь, как оно все на самом деле. Кто куда стреляет. Вот если там туда дальше пройти, там, допустим, в Маринке, ну, видно разрывы града. Прямо в асфальте снаряды торчат, разорвавшись, а с направления вот Донецка, Трудовских. В общем... Да, мы пролетело два штуки. Значит, большое спасибо от меня и от взвода всему, всему Днепропетровскую, всей Днепропетровской области за оказанную помощь. Помогли с генераторами, приезжают волонтеры, продукты питания, обмундирование и так далее. Так и морально, что они нас не забывают. Большое им спасибо. Здесь препараты для остановки фольга, термофольга для того, чтобы завернуть раненого, что набит, Препараты для... Ну, он фактически действует как обезболивающее краснотворное. Вот, полностью выключает человека, ну, в любом случае любого болевого шока. Вот, новые жгуты, удобно упакованные и полезные, есть, да. Чего, к сожалению, у нас не было до этого момента. Это все волонтеры, это люди, которые нам приезжают, помогают, привозят нам какие-то вещи, там, форму, термобелье, ну, практически все, что могут сделать для бойцов, для армии, все они делают. Вплоть до того, что привезли бронированную машину за 4 там чем-то тысячи из Латвии. Ну, для, она была приспособлена для перевозки денег, вот, ну, приспособлена для армейских нужд ее. Она сейчас находится на позиции, выводит в секрет ребят. Ребята здесь нормальные, обеспечены, обеспечены как со стороны государства в основном. Вот, так и со стороны волонтеров вот. Днепропетровской области, ОДА в том числе людей просто обыкновенных, даже не волонтеров, постоянно ощущаем. Бывая в городе постоянно люди здороваются, говорят спасибо, спасибо Днепропетровцам, спасибо всем и руководству и просто жителям и детям, которые нам конфеты присылают. Песня открытки. Я думаю, что это было бы справедливо и поклониться за то, что мы здесь и в состоянии выполнять боевые задачи, которые нам ставят вооруженные силы, командование, которое подчиняется непосредственно руководству АТО. Вот дети прислали волга мира.

Все, выходи по нашим этим вот. Это по нашим. По Красногорам. Угу. Ну, вы говорите перемирие. Видите, какой у них перемирие? перемирие? Это перемирие. Только синие огня мы наблюдали, Так они же как делают еще, выезжают, бьют по городу, а потом такие заезжают и говорят, а это ж по нам били. Рисунки с нами прошли очень много. Мы их храним. Рисунки с Вот они сейчас работают на, на, в районе текстильщика и трудовских. То есть оттуда стреляют, оттуда стреляют. Ну, есть точки, откуда они стрелять могут. А это фермеры, которые тоже рискуя своей жизнью, убирают поля сейчас. неизвестно, они вони замініровані нет, ні, але, скажімо так, безстрашні. На цьому наш випуск завершено. Я з за вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Передачу провів Лейтенант Романов.